Очнувшись под монотонное пищание медицинских приборов после автомобильной аварии, я не смог вспомнить последний месяц своей жизни. Серьезная травма позвоночника покажется пустяком по сравнению с тем, что меня ждет дальше. Прежде чем начать, напишите, откуда вы нас смотрите. Нам будет очень интересно почитать. Первое, что я услышал, когда проснулся в одной из палат больницы, был взволнованный голос. Он очнулся. «Сестра, сюда скорее!» Голос принадлежал ей, моей Елене. Ее интонация, полное облегчения и какой-то испуганной радости, была мне до боли знакома. Я попытался сфокусировать взгляд и увидел над собой ее заплаканное лицо, искаженное тревогой. Рядом маячили еще чьи-то силуэты, кажется, брат Михаил и кто-то еще, смутно знакомый. Боль пронзила все тело, но особенно сильно пульсировала в спине, словно там зияла незаживающая рана. Я застонал, пытаясь пошевелиться, но резкая боль сковала меня, заставив издать хриплый стон. «Тише, Антон, не двигайся, пожалуйста», – прошептала Елена, ее рука легла на мое плечо, пытаясь остановить мое слабое движение. Ее прикосновение было родным, успокаивающим, но почему-то тревожным. В палату вошла врач, ее движения были быстрыми и профессиональными. Она что-то говорила, проверяла мой пульс, светила в глаза маленьким фонариком. Я чувствовал себя пассивным наблюдателем в собственном теле, пытаясь собрать разрозненные обрывки ощущений и понять, что происходит. «Что случилось?» – прохрипел я, мой голос звучал чужим и слабым. Я узнавал Елену, Михаила, даже смутно помнил лица остальных, но какая-то пугающая пустота поселилась в моем сознании, словно кто-то вырвал целую страницу из книги моей жизни. Елена всхлипнула, ее глаза снова наполнились слезами. «Ты попал в аварию несколько дней назад». «Авария». Это слово прозвучало, как гром среди ясного неба. Я не помнил никакой аварии. Последнее, что мелькнуло в моей памяти, напряженный разговор с партнером по бизнесу, кажется, Игорем, по поводу какой-то крупной сделки. Но дальше – пустота. «Авария? Какая авария?» – переспросил я, пытаясь приподняться, но острая боль в спине снова пронзила меня. Михаил подошел ближе, его лицо было серьезным и обеспокоенным. «Тебе лучше лежать. У тебя серьезная травма позвоночника». Эти слова оглушили меня сильнее, чем боль. Я, успешный, энергичный бизнесмен, привыкший к движению и контролю, вдруг оказался беспомощным. Это казалось нелепой, чудовищной ошибкой. Но как же так? Что произошло? Снова спросил я. Мой голос звучал все более отчаянно. Я смотрел на лица близких, пытаясь найти в их глазах ответы на мучительные вопросы, которые роились в моей голове. Я узнавал их, чувствовал связь с ними, но понимание того, что произошло, ускользало, словно дым. Целый месяц моей жизни перед этой аварией словно стерли. Больница, эти незнакомые стены, мое беспомощное тело – все это казалось кошмарным сном, от которого я никак не мог проснуться. Дни в больнице тянулись медленно. Боль постепенно утихала, становясь тупой и ноющей. Это зависимость от других, от медсестер, от Елены, которая почти не отходила от моей постели, вызывала во мне глухое раздражение. Я, Антон Соболев, человек, привыкший командовать и контролировать, теперь не мог самостоятельно даже перевернуться на бок. Меня навещали мои давние партнеры, Игорь и Станислав. Их расспросы о делах, о каких-то важных решениях, которые я якобы принял незадолго до аварии, звучали как иностранная речь. Я не помнил этих совещаний, этих цифр, этих планов. Их уверенность в моей осведомленности казалась мне нелепой. «Антон, ты же помнишь, мы обсуждали слияние с Вестой. Ты тогда был очень воодушевлен этой идеей», — говорил Игорь. Его голос звучал уверенно, но в глазах мелькала какая-то странная, изучающая искорка. Я смотрел на него, пытаясь вызвать из глубин памяти хоть какой-то отклик на это название, на эту идею. Но в голове была лишь пустота. «Нет, Игорь, не помню», — честно признался я, чувствуя, как их лица вытягиваются от удивления. Елена и Михаил терпеливо пытались заполнить провалы в моей памяти.
Они рассказывали о моей недавней деловой поездке за границу, о семейном ужине в честь дня рождения моей матери, о моем растущем напряжении в последние недели перед аварией. Но их слова были лишь сухой информацией, не вызывающей никаких эмоций, никаких воспоминаний. Это был словно рассказ о жизни совершенно чужого человека. Я отчаянно пытался самостоятельно вырваться из этого тумана амнезии. Ночи проводил без сна, мучительно напрягая память, пытаясь ухватиться хоть за какую-то ниточку прошлого. Иногда в голове мелькали короткие, яркие вспышки, обрывки фраз, чьи-то силуэты, ощущения спешки и тревоги. Но эти видения были слишком фрагментарны и хаотичны, чтобы сложиться в целую картину. Больничная рутина стала моим новым, ненавистным распорядком. Утро начиналось с визита медсестры, уколов и таблеток. Затем следовала мучительная физиотерапия, попытки заставить непослушные ноги хоть немного откликнуться. Бесконечные часы я проводил, уставившись в потолок или листая скучные журналы. Редкие прогулки в инвалидной коляске по больничному коридору казались не облегчением, а лишь напоминанием о моей ограниченности. Раздражение росло с каждым днем, превращаясь в глухую ярость на собственное тело, на случившееся, на эту проклятую амнезию, которая держала меня в неведении. Ночи были еще хуже. Кошмары стали моими постоянными спутниками. Странные, тревожные сны, наполненные обрывками образов и неясными ощущениями. Я видел мелькающие огни фар, слышал резкий визг тормозов, сильный удар, но никаких лиц, никакой причины аварии. Просыпаясь в холодном поту, я пытался ухватиться за эти ускользающие воспоминания, но они тут же растворялись, оставляя лишь ощущение липкого страха и необъяснимой тревоги. Игорь и Станислав продолжали свои регулярные визиты. Их расспросы о бизнесе становились все более настойчивыми, почти требовательными. Они говорили о каких-то срочных решениях, которые необходимо принять, о документах, которые нужно подписать. Их уверенность в том, что я все это помню, начинала меня злить. Я чувствовал себя идиотом, неспособным вспомнить элементарные вещи, которые, по их словам, были для меня жизненно важны. «Антон, пойми, ситуация с Вестой критическая. Ты же сам настаивал на этой сделке. Помнишь?» Настаивал Станислав, его голос звучал почти раздраженно. «Нет, Стас, не помню». «Я уже говорил вам», — отвечал я, стараясь сохранять спокойствие, но внутри все кипело от беспомощности и подозрения. Почему они так давят на меня? Почему так уверены в моих воспоминаниях, которых нет? Иногда в больнице происходили незначительные события, которые вызывали у меня странные, необъяснимые ассоциации. Запах определенного лекарства вдруг вызывал мимолетное ощущение тревоги. Звук сигнализации за окном заставлял мое сердце учащенно биться, хотя я не понимал, почему. Чья-то оброненная фраза в коридоре вдруг казалась мне знакомой, но я не мог вспомнить, где и когда ее слышал. Эти короткие вспышки дежавю лишь усиливали мое замешательство, подразнивая память, но не возвращая ее. С каждым днем я чувствовал себя все более изолированным. Родные и друзья, казалось, смирились с моей амнезией, считая, что это лишь временное неудобство, часть процесса восстановления. Но я чувствовал, что за этой потерей памяти скрывается что-то большее, что-то важное, что мне необходимо вспомнить. Интуиция кричала мне об этом, но я был заперт в тюрьме собственного разума, не способный услышать ее отчетливо. Тревога становилась моим постоянным спутником, отравляя редкие моменты покоя и усиливая ночные кошмары. Я знал, что правда где-то рядом, за тонкой завесой амнезии, и я должен был найти способ прорвать эту завесу, чего бы мне это ни стоило. Лежа в постели, я машинально просматривал новости на телефоне. Большая часть информации скользила мимо, не задерживаясь в сознании. Но вдруг мое внимание привлекло название компании «Веста». Какое-то странное, неприятное ощущение кольнуло в груди. Это название казалось мне смутно знакомым, но я никак не мог уловить связь, понять, откуда оно всплыло. «Елена, ты знаешь что-нибудь про компанию «Веста»?»
спросил я, отрываясь от экрана. Она, устроившись рядом с книгой, подняла на меня брови. «Нет, а что такое?» «Да так, в новостях мелькнуло. Какое-то поглощение или что-то в этом роде», — уклончиво ответил я, пытаясь разобраться в своей реакции. Почему именно это название вызвало во мне такое странное, почти болезненное чувство? Елена задумалась, наморщив лоб. «Погоди, кажется, Игорь что-то упоминал в первые дни, после того, как ты очнулся. Он спрашивал, помнишь ли ты о каком-то договоре слияния твоей компании, кажется, с Вестой». Ее слова прозвучали как внезапный удар. Игорь спрашивал о слиянии с Вестой? Но почему это название совершенно ничего не говорит мне? Почему Елена, моя жена, не знает об этом, если это было важной частью моей деловой жизни, настолько важной, что обсуждалось с партнерами практически сразу после того, как я пришел в себя? Именно этот факт зацепил мое внимание сильнее всего. В первый же день моего пробуждения Игорь интересовался Вестой. Почему это было так важно для него тогда, когда я едва мог говорить и совершенно не ориентировался в происходящем? Это казалось неестественным, подозрительным. «Елена, принеси мне, пожалуйста, мой блокнот из тумбочки», — попросил я, внезапно почувствовав острую необходимость зафиксировать все, что хоть как-то связано с моим прошлым месяцем. Она послушно принесла затертый кожаный блокнот. Я взял ручку и, несмотря на слабую дрожь в руках, начал записывать название Веста. Затем я попытался воспроизвести все те смутные ощущения, которые возникали в течение дня. Мимолетное чувство чьего-то взгляда, ощущение спешки, странное беспокойство без видимой причины. Я записывал обрывки фраз, которые случайно слышал от врачей и медсестер, стараясь уловить в них хоть какой-то намек на произошедшее. Я понимал, что моя память разбита на осколки, и единственный способ собрать целую картину — это зафиксировать каждый мельчайший фрагмент, каждую странность, каждую деталь, которая казалась мне хоть сколько-нибудь значимой. Возможно, среди этих разрозненных записей скрывается ключ к разгадке моей амнезии и, возможно, к чему-то гораздо большему, что пока скрыто от моего поврежденного сознания. Я писал, стараясь не упустить ни одной мелочи, надеясь, что из этого хаоса воспоминаний и ощущений постепенно начнет вырисовываться правда. Блокнот стал моим якорем в этом море амнезии. Елена, видя мое отчаянное желание восстановить хоть какие-то обрывки прошлого, стала мне невольной помощницей. Она терпеливо отвечала на мои многочисленные вопросы, пытаясь воссоздать хронологию последних недель перед аварией. «За неделю до того, как все случилось, ты был какой-то взволнованный, все время на нервах», — говорила она, задумчиво хмуря лоб. «Помнишь, ты почти не спал, все время говорил по телефону с кем-то». Я напряг память, пытаясь уловить хоть какой-то отклик на ее слова. Но конкретных событий, лиц, разговоров — ничего. «Нет, не помню». «О чем я говорил?» — спросил я, записывая ее слова в блокнот. «Взволнован?» «На нервах». «Бессонница». «Телефонные разговоры». Елена покачала головой. «Не знаю, дорогой. Ты мало рассказывал. Уходил рано, приходил поздно. Я думала, это из-за работы, из-за какой-то важной сделки». «Важная сделка? Какая сделка? Почему я ничего о ней не помню?» Вскоре пришли Игорь и Станислав. После дежурных вопросов о моем самочувствии, Игорь, словно не в силах сдержаться, снова затронул больную тему. «Антон, ну как твоя память? Хоть что-нибудь проясняется? Ты помнишь наш разговор о соединении с Вестой?» Его голос звучал напряженно, почти умоляюще. Станислав стоял рядом, его взгляд был таким же выжидающим. Я посмотрел на них, пытаясь понять их настойчивость. «Нет, Игорь. Как я уже говорил, это название мне ни о чем не говорит. Почему это так важно для вас?» Они переглянулись, и на их лицах мелькнуло что-то похожее на разочарование и тревогу. «Антон, это очень крупная сделка. На кону стоят большие деньги будущая компания», — попытался объяснить Станислав, но его слова звучали формально, без искреннего эмоционального отклика. Я чувствовал их напряжение,
их неподдельный интерес к этому слиянию с Вестой. Это стало для меня очевидным. Но почему я совершенно ничего не помню об этом? Почему такая важная сделка полностью выпала из моей памяти? Это казалось абсурдным, невозможным. В моем блокноте рядом с названием «Веста» появилась пометка «Крайне важно для Игоря и Станислава». Тревога внутри меня росла с каждой минутой, с каждым их настойчивым вопросом. Я чувствовал, что Веста — это не просто сделка, это ключ к разгадке того, что произошло со мной, к той пропавшей неделе, которая привела меня на эту больничную койку. И я был полон решимости выяснить, почему эта сделка так важна для моих партнеров и почему она полностью стерлась из моей памяти. Однажды, закрыв глаза, я отчетливо вспомнил одну из последних встреч перед аварией. Я сидел в своем кабинете, напротив меня Игорь и Станислав. Атмосфера была накалена до предела. Мы обсуждали условия слияния с Вестой, и я отчетливо помнил свое категорическое несогласие с некоторыми пунктами договора. Мне казалось, что в этом деле что-то нечисто, что нас пытаются обмануть. Я не подпишу это, пока мы не получим полной прозрачности. Здесь явно что-то скрывают. Отчетливо прозвучал в моей голове собственный голос, резкий и бескомпромиссный. Лица Игоря и Станислава в этом воспоминании были искажены злобой и раздражением. Эти воспоминания приходили внезапно, словно вспышки света в темной комнате, но каждый новый фрагмент делал картину все более ясной и тревожной. Я начал понимать, почему Игорь и Станислав так настаивали на моем согласии с слиянием, почему они так нервно реагировали на упоминание Весты. Я был против этой сделки, и, судя по всему, это создавало для них серьезную проблему. В моем блокноте появлялись все новые записи, связывающие Весту с моим напряженным состоянием перед аварией, с моими подозрениями. Я начал понимать, что моя амнезия, возможно, не была случайным следствием травмы. Мозг мог намеренно заблокировать болезненные воспоминания, связанные с угрозой. Однажды ночью, проснувшись в холодном поту, я вспомнил еще один важный фрагмент. За несколько дней до аварии я почувствовал, что за мной следят. Незнакомая машина несколько раз появлялась в моем зеркале заднего вида. Чьи-то чужие глаза я замечал в толпе. Тогда я списал это на свою нервозность, на переутомление. Но теперь эти ощущения обрели зловещий смысл. Осколки прошлого медленно, но верно складывались, обнажая все более мрачную картину. Я был против слияния с Вестой. Я чувствовал, что меня пытаются обмануть. За мной следили. И все это произошло незадолго до несчастного случая, который лишил меня памяти и возможности ходить. Совпадение? Теперь я в это не верил. Процесс восстановления моей памяти шел медленно и мучительно. Но теперь я искал зацепки не только в своих смутных ощущениях, но и в осязаемых фактах. Однажды, пытаясь восстановить хронологию того злополучного месяца, я открыл банковское приложение, надеясь найти хоть какие-то следы своих передвижений и действий. Просматривая историю транзакций, я начал строить примерный маршрут своих поездок. Оплата в ресторане, покупка авиабилетов, заправка автомобиля. Эти мелкие детали постепенно возвращали мне ощущение реальности того времени, хотя эмоциональной связи с этими событиями по-прежнему не было. И вдруг мое внимание привлекло последнее списание средств перед аварией. Оплата 100 автопрофи. Я знал это 100, оно принадлежит Игорю и Станиславу. В этот момент в сознании отчетливо всплыло ощущение неладного. Слишком навязчивыми были их предложения по Весте. Слишком спешили они после моего пробуждения с подписанием бумаг. И теперь это последняя транзакция. Я был на их 100 прямо перед аварией. В голове начали складываться ужасающие догадки. Что, если авария не была случайностью? Что, если мои партнеры, отчаянно нуждавшиеся в моем согласии на слияние с Вестой, решили устранить меня? И что, если они воспользовались моим визитом на их 100, чтобы подстроить этот несчастный случай? Холодный ужас сковал меня. Мои партнеры, люди, которым я доверял, могли стоять за этим. А амнезия,
стало идеальным прикрытием их преступления. Благодаря этой случайной транзакции, этому маленькому осколку прошлого, истина начала просачиваться сквозь туман моей потерянной памяти. Я вспомнил тот настойчивый взгляд Игоря во время нашей последней встречи в офисе, его почти угрожающую интонацию, когда я в очередной раз отказался подписывать договор о слиянии. «Ты пожалеешь об этом, Антон», прозвучали его слова теперь в моей памяти отчетливо, словно эхо из кошмарного сна. Помнилось и странное поведение Станислава, его уклончивые ответы на мои вопросы о Весте, его нервные движения. Картина преступления начала вырисовываться в моем сознании с пугающей ясностью. Они знали, что я против слияния, что эта сделка для них жизненно важна, возможно, из-за каких-то скрытых финансовых проблем или корыстных планов. Мой отказ подписывать договор стал для них серьезным препятствием, которое они решили устранить самым радикальным способом. Мой визит на их 100 для смены шин предоставил им идеальную возможность. Кто знает, что они могли сделать с моей машиной? Подстроить поломку, которая привела к несчастному случаю. Сама мысль об этом вызывала у меня волну ярости и беспомощности. Они не просто хотели меня обмануть в бизнесе, они пытались меня убить. Я поделился своими подозрениями с Еленой. Сначала она не хотела верить, называла это бредом, последствиями травмы. Но когда я показал ей банковскую транзакцию, адрес 100, вспомнил слова Игоря, в ее глазах появился испуг. Михаил, выслушав мою историю, был более сдержан, но в его взгляде я увидел тревогу и задумчивость. Я чувствовал себя загнанным в угол, парализованным не только физически, но и осознанием предательства самых близких людей. Но вместе с ужасом в моем сердце зрела твердая решимость. Они просчитались, думая, что амнезия навсегда скроет их преступления. Я начал вспоминать. И я намерен использовать эти осколки прошлого, чтобы разоблачить их и заставить ответить за содеянное. Мой блокнот стал не просто дневником воспоминаний, а планом мести. Каждая записанная деталь, каждая восстановленная минута прошлого приближала час расплаты. Несмотря на свою физическую беспомощность, я начал действовать. Моим главным оружием становились мои восстанавливающиеся воспоминания и помощь Елены и Михаила, которые, наконец, поверили в мою версию произошедшего. Михаил, будучи человеком осторожным и рассудительным, предложил действовать через проверенных знакомых в правоохранительных органах, минуя официальные каналы на начальном этапе, чтобы избежать утечки информации. Елена стала моими глазами и ушами за пределами больничной палаты. По моей просьбе она начала незаметно собирать информацию о Весте, о последних сделках моей компании, о финансовом состоянии Игоря и Станислава. Она общалась с нашими общими знакомыми, с некоторыми сотрудниками компании, стараясь выудить хоть какие-то детали, которые могли бы подтвердить мои подозрения. Михаил, в свою очередь, встретился со своим старым другом, работающим в полиции. Рассказав ему мою историю, не называя имен, он попросил провести неофициальную проверку деятельности 100 автопрофи и изучить обстоятельства моей аварии. Тем временем я продолжал лихорадочно записывать все, что всплывало в моей памяти. Вспомнился еще один важный разговор с Игорем незадолго до аварии. Он был крайне настойчив, почти умолял меня подписать договор с Вестой как можно скорее, ссылаясь на какие-то срочные обстоятельства. Его спешка тогда показалась мне странной, но я не придал этому особого значения. Теперь же это выглядело как попытка как можно быстрее провернуть сделку до моего несчастного случая. Постепенно мозаика преступления складывалась все более отчетливо. Игорь и Станислав, вероятно, испытывали серьезные финансовые трудности или имели какие-то тайные договоренности, связанные с Вестой. Мой отказ подписывать сделку мог сорвать их планы, поэтому они решили избавиться от меня, подстроив аварию на своей же 100, возможно, повредив мою машину таким образом, чтобы это выглядело как случайность. Через несколько дней Михаил принес первые неофициальные результаты проверки. Оказалось, что финансовое положение Игоря и Станислава в последнее время было далеко не таким радужным, как они пытались показать. А вокруг сделки с Вестой
ходили какие-то неясные слухи о завышенной стоимости и скрытых выгодах для определенных лиц. Все указывало на то, что мои подозрения были не беспочвенны. Я понимал, что мне нужно действовать осторожно, собрать как можно больше доказательств, прежде чем официально обращаться в полицию. Мое нынешнее беспомощное состояние делало меня легкой мишенью. Но я был полон решимости довести дело до конца. Они хотели меня убить, и теперь они заплатят за это. Моя память, пусть и с опозданием, становилась моим главным оружием в этой игре. Мы действовали осторожно, шаг за шагом, собирая улики. Елена, рискуя, установила контакт с одним из бывших механиков 100 авто профи, который был уволен незадолго до моей аварии. Оказалось, что этот человек был свидетелем странных манипуляций с моей машиной за несколько дней до несчастного случая. Он видел, как Игорь и Станислав лично осматривали мои шины, хотя это не входило в их обязанности управляющих. Он также слышал их нервные разговоры о необходимости ускорить дело. Эти показания стали ключевым звеном в нашей цепи доказательств. Михаил передал собранную информацию своему знакомому в полиции, и на этот раз дело сдвинулось с мертвой точки. Было начато официальное расследование. Следователи провели обыск на 100 авто профи, где были обнаружены записи камер видеонаблюдения, которые, к сожалению, оказались повреждены за тот самый день, когда меняли мои шины. Однако показания механика и финансовые документы, указывающие на шаткое положение дел у Игоря и Станислава, стали весомыми уликами. Настал день очной ставки. Игорь и Станислав отрицали свою причастность ко всему, вели себя нагло и самоуверенно. Но когда им были предъявлены показания свидетеля и результаты финансовой проверки, их бравада начала таять. А когда я, опираясь на помощь Михаила, впервые после аварии появился в следственном кабинете, их лица исказились от ужаса. Мои восстановленные воспоминания, подкрепленные собранными уликами, стали неопровержимым доказательством их вины. Я рассказал следователям все, что помнил: их настойчивость с Вестой, мои подозрения, обрывки воспоминаний об аварии, ощущение чьей-то злой воли. Судебный процесс был долгим и напряженным. Игорь и Станислав пытались выкрутиться, лгали, отрицали все. Но собранные доказательства и мои четкие, уверенные показания, несмотря на пережитую травму, сделали свое дело. Суд признал их виновными в покушении на убийство, совершенном из корыстных побуждений. Они понесли заслуженное наказание. Путь к моему физическому восстановлению был долгим и трудным, но теперь у меня появилась новая цель – не только встать на ноги, но и вернуться к нормальной жизни, очистив ее от предательства и лжи. Елена и Михаил были рядом, поддерживая меня на каждом шагу. Осколки моей памяти собрались воедино, обнажив страшную правду, но эта же правда стала моим спасением. Я потерял часть своего прошлого, но обрел ясность настоящего и понимание того, кто действительно был рядом, а кто пытался меня уничтожить. Правосудие восторжествовало, и хотя шрамы прошлого остались, я был готов двигаться дальше, опираясь на любовь близких и веру в себя. Спасибо за прослушивание. Буду безмерно благодарен, если оставите свое впечатление о истории. Также с удовольствием почитаю ваши пожелания и рекомендации по поводу улучшения видео. Хорошего дня, мира и крепкого здоровья.